Да я с тобой говорим. Не, ну давай, я... давай, потом про какой язык поговорим? Ну, язык. нормально отношусь, каждый имеет право по-своему общаться. Не, я, я говорю про, про язык. Про какой язык? Какой да. ты язык говоришь? Про язык Что я разговариваю с тобой. А ты уже если угову, говоришь с земной, блядь, да уже говоришь. Я, я ты ведусь до мовы. А. До мовы. Мова. Не, У тебя не, смова, бля, не, а не мы, мы с мова, блядь, они язык. Ты че, блядь, русский язык, блядь, а, посмотри, используй свои речи. Сейчас, блядь, нажму, блядь, красную кнопочку Эх, пиздарики. Приеду переработать тебе, блядь, занесу нахуй, баная матери. Ну, Братан, ты... у тебя слово, а не язык. А, а я ж тебе запитался? как ты відносишься до языка. языка? Запитався, я ты А что такое язык? У вас в украинском языке есть такое слово? Я М? скажу. Я тебе. Да ты, ты мне... не ты мне кажи язык. мне, нахуй. Нахуй ты мне кажешь, слышишь? Ты я, украинский, зумишь, реально, ты... реально а я украинский, реально, я реально украинский. Лучше, чем ты знаю. Да? Я, вот именно, я знаю я... украинский язык лучше, чем ты. Отвечаю. отвечаю. Ты относишься до языка. До мовы? До языка. до языка. Ты тупый? А что такое язык? А? Ты тупый? Что такое язык? Дырбан Дерло. Ты уже определись. Давай, либо включи. я должен как-то относиться к мове вашей, я либо я стрелять. должен относиться я к языку говорю, своему. Мой язык, мой язык, русский язык, язык. Задают мне потом третий раз. Я все относишься до этого. А я просто дебил упороты, слышишь? нахуй с этих всей хуйней этой на старкоты нахуй. Я отвечаю, просто спрыгивай кёбаны матери. Прыгни. Попробуй, блядь, да. хотя бы недельку, блядь, ты поторчать, не, ты блядь, ты этой хуйни. Не можешь, а, а что, упор ты такой? И ты меня не поймешь. А ты не. меня, не не ты не меня не понимаешь прекрасно. А, а ты, ты не можешь не можешь говорить? говорить? Завтра, на данный час. Можешь, а что, молчать? Ну, блядь, Да ладно, дурик, слышишь? Давай, дурик, ты прячешь, главное, от Вроде бы хлопец здоровенький, крепенький, ну. По всем параметрам подходит, чтобы тебя, я мы тебя просто не привезли к нам, и мы зиму, тебя заебали за не полчаса. Не полчаса твоя жизнь будет длиться на передке. Полчаса. Даже меньше. Пив <связь> годины. Пив годины. Не можешь ответить на это вопрос. Как я не могу тебе ответить на, на запытание? Какое? Как ты задаешь, И вопрос задай правильно, ты, блядь, поможешь твоей, так если ты уже такой продуманный, ебалочный, затянутый нагухо. дай мне вопрос по-нормальному. Знаешь, ты должен был вопрос задать? Ты разумеешь украинскую? Нет, ты ведносишься. Ты разумеешь украинскую? Нет, ты ведносишься. Ты разумеешь украинскую мову? Конечно! Як... Конечно, братан, як Я, переводчик сейчас. Я, сейчас ролике... я переводчик. Як як переводчик! сейчас, я переводчик! Тебе... Переводчик сейчас! Переводчик! Як знаешь, göra? что такое переводчик? Ну, трошки помолчи, помочился, Уматывай ты, братан! Я тебе Я Я тебе задаю Я не Я Я то языка я тебе нож. Песне, мой, мой родной язык это русский. А я как ты его готуешь? Я его? Я а на нем разговариваю. Я на... им думаю, прежде чем нет тебе на по-украински обратиться, по-украински Нет, ты нет, мне надо мост напрячь. А нахуй мне лишний раз мост напрягать, братан? Потому, Потому, что что вот скажите, ты ты, да зачем? Зачем? Если я понимаю украинский, украинский язык я понимаю охотин. А Только чего? украинский язык, украинский, не ваш бандерлоговский, сука, там вы друг друга не понимаете в соседних областях, Ёбаный урод. Чего вы мне рассказываете? Я знаю это все прекрасно. Знаешь, какого года? С 96-го, когда, блядь, один с Тернополя, блядь. А один, блядь, с Як ты его а готуешь? Они тут друга не понимают. Як ты его готовишь? Да он. Зачем мне его готовить? Зачем мне его приготавливать? Если русский ты язык, он ты всегда ты священный был язык. Это ваша быдломова, блядь, в натуре, быдломова, блядь. Смесь Польского, смесь Словацкого, смесь блядь Словацкого, смесь вся вот эта ебань что собралось? Вот это вот, вот кучу вас там скинули, блядь. Ты его не и, не вы считаете, и вы считаете, что это правильно. Ты его не А не ты не знаешь вообще дело вообще? Ты знаешь литературный украинский язык? Ты его не Нет, не он мне в хуй, хуй не впирается. Не Я уже переварил, таких, как ты, аслят, сука, в натуре, а блядь. Закручу? Ебаный барашек, блядь. Больше сотни нахуй. И что переварю? Веришь, нет? Мне вас не жал, потому что вы долбоебы, затянутые на ухо. Вот у вас за скварник упал, блядь. И под кем гнетесь на? а? Спил, а? Под так? кем? Разум под евреями гнетесь, сука, пидоры вы ебаные. А? Веру продали, всю хуйню свою продали. Землю продали. Землю, всю хуйню вы продали уже. Про Ты еще коменту... просто не понимаешь, что дальше вас ждет. А дальше вам просто... Прокоментуй мне одно видео, я, я тебе покажу. покажу. Про язык, про язык я разумею. Прокоментуй про мне одно видео, видео. добре? Да. Включай. включай. Включай, да, включай. включай. Опять же, ты снова, блядь, поддерживаю. Не включаю, а умыкаю. А? А ч не бандеры базарят, базарят а? Вы там, типа, блядь, краснокнижные пидорасы, да? <сif <controller> ну вот им таких же самых... <си> таких же самых мочим, пацанов. Таких же самых, как и я. Русскоязычные, юго-восток. Базара нет, им деваться некуда. Им говорят... Либо ты, нахуй, пиздуешь на либо твою семью, нахуй, под пустим. Это правильно. Это правильно. Это демократия. Это, блядь, сука, блядь, все герои, да? Прокомментуй меня не видео. Так хули там комментировать? Хочешь я тебе сейчас? Ручку возьми. Ручку возьми, ручка? а тебе я дам именно, ну возьми, запиши, садь, сойди. Я думаю, тебя не посадят за это. Давай, давай, военная хроника ру. Спасибо э, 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 за, за просмотр этого видео. Буду на канале на YouTube из Зеленовата. Так що хто хоче подивитися, там буде ще одне відео, Подивитись, буде дуже цікаво. Підписуйтесь на канал Зеленовато, ставте коментарі і допомагайте розвиватися каналом, коментуйте і ставте вподобайки. Поїхали далі. Ого, Україна! Привіт! Привіт, ти чого з України? З України. Давай, Добренького. <свист> <свист> а что с ним Здорово. Здорово. Здоров. А что с ним э, Мы задаю запитание, а получаем однозначную ответ. А что вот мы? Ну давай, давай, я тебе задам запитания запитания и... Ну и... Ну давай. Какая простенькая. Давай, давай. Как ты относишься до языка? Ну, дивись, він шевелиться, вроді, все добре. Поки що проблем не було. А в тебе? Ну, так Та само практично, практично як <ристоian> ти. <ристоian> ну добре, ну, добре, ти, ти не купився, добре. Давай, і тримайся далі. А хто ти? А чо, А чому така у тебе відповідь? Що ти хотів від мене почути? Ну, ти... Я інші я... відповіді І получив контент. Нормально, каже, відноситься. Я, я не думаю, кажуть, язиком. Я, я не думаю, як думаю, Як я то думати, думати язиком, у мене думати, думати язиком. Ти не думаєш часом язиком. Ну дивись, я думаю туди, коли, коли жінки, у мене є жінка, я туди думаю. Mm. Ну, не знаю, чи в тебе вона є, чи можливо і буде. Mm -hmm. Ну, коли вечір приходить і жінка щось хоче. <г spectrum micexuals> так. Ну, ну, чекай, ну давай, давай про сексуальний канал. Це не сексуальний канал. Це не про сексуальний Я легонько тобі натякаю. Це не сексуальний канал. Ні, ну який сексуальний. сексуальний канал може бути, чоловіче? Я тобі просто так говорю. Просто Висловлюєш свою думку, так? Ну, діти не зрозуміють, які ходять у другий, третій клас, вони це не зрозуміють. Не зрозуміють. Ну Добре, гарного дня, гарного дня я шукаю інше. Інших багато розумніших. Якщо людина розумна, вона відповідає. Так, отак. Зразу. Дякую за вподобайки. Добрий день. Так, подивимося, кейс записали, ось так цього один записали як. Ох, мне не нужно.